Так, девочки, ходила в магазин, зашла в Фикс Прайс. Купила там плед. Ну, такие вот небольшие пледы, они двухсторонние. Конечно, искусственные. Вот он у меня сейчас стирается. И я сюда вот на стул его хочу повесить, чтобы мне было тепло. Сейчас у меня вот жилет этот мой черный. У меня вот на стуле здесь такие металлические штуки. И как раз спина вот касается этих... Ну, металл, он холодный, и как-то мне стало неуютно. Вот, стала я что-то тут себе под спину подстилать. Вот, и решила этот пледик купить. Он, мне кажется, будет тот самый раз на эту спинку. Купила вот такие вот интересные декоративные наклейки. Там были олени, были снегири. Ну, снегири небольшие, а мелкие такие. Мне понравились вот эти вот колокольчики. Здесь снежинки и колокольчики. Может, я не на стекло, а на дверь, скорее всего, прикреплю вот эту вот красотищу. И в таком черно-серебристом цвете мне нравится. И еще купила вот такое вот увеличительное стекло. Видела я в обзорах, но как-то у нас то ли я забывал про него посмотреть. Так иногда пройдешь просто и не увидишь половину. Ну, в этот раз на глаза мне попалось вот это вот увеличительное стекло. Оно с подсветкой. Батарейки сюда не входят. Это две батареечки идут. И, ну, оно даже и без батареек хорошо вот увеличивает. Мне очень понравилось. И еще вот когда включаешь, вот здесь такие вот светодиодные лампочки. Ну, да, вот такие вот яркие. И смотрите, как хорошо все видно. Вот у кого со зрением плохо, да или просто вот что-то разглядеть, такое мелкий шрифт, очень удобно, чтобы не напрягать свое зрение. Вообще классно. Это вот стекло стоит 99 рублей. Эти наклеечки 77, а плед 199. Ну вот плед я взяла тоже. Там были разных цветов, я взяла с белой. Ну, а с одной стороны белый, а с другой стороны такого молочного цвета. Были розовые, голубые, черные, по-моему, даже. В общем, там брали их шить одежду куклам. Ну, а я вот на стул. Ну, такое вот стекло прям очень хорошее. У меня есть увеличительное стекло, но оно так искажает. А это я посмотрела, прям даже... Замечательно, все видно. И то, что вот оно такое большое для домашнего применения, очень-очень важная вещь. Нужная вещь. Так, вот наконец-то муж прикрепил вот этот вот наш каминчик. Хотели сначала на каких-то ножках его сделать, ну, чтобы как-то он поустойчивее стоял. Но в результате... Муж купил кронштейн. Вон он там виднеется, кронштейн. Он выдвигается вперед. Можно его туда дальше убрать. Вот. И удобно. Ну, вот таким образом вот у нас он будет висеть. А то все стоял. Стоял, ждал своего часа. Да, Васюня? Наверное, да. Наверное, да. И здесь вот это мои сладкие подарочки, которые мне муж подарил на день рождения. Вот здесь Рафаэлка с таким бантиком. Ну, честно говоря, даже прям жалко коробку открывать. Так все красиво оформлено. А здесь вот такие вот конфеты. Он говорит с вином, но я прочитала там с помадной какой-то начинкой. В прошлом году он мне дарил такие конфеты, да, они были без вина, с помадной начинкой. То есть там просто как бы вкус этого вина. Ну, вот такие вот бутылочки. Ну, тоже, наверное, будет вкусно. Ну, и сейчас включим мы этот каминчик и посмотрим, как он работает. О! Вот, его можно включать без нагрева, просто чисто для красоты. Ну, нагрев нам не нужен. У нас в квартире тепло, еще и батарею отключаем. Вот сегодня 16 градусов включили ненадолго.
Ты, наверное, уже отключил, да? Нет. Нет пока? Ну, все равно отключим потом. И вот такой вот камин. Ну, приятно посидеть, посмотреть на огонь. Можно с треском сделать, да? На какую кнопку там нажимать? Я что-то не знаю. Чтоб трещал. Ну, постоянно трещать, конечно, тоже не очень-то, да? Угу. А на какую кнопку, я не знаю. Ну, ладно. Потом разберемся, пока мы без треска включили. А то еще включу на обогрев. Ну, тут стенка, вроде бы обогрев не нужен. Стенка деревянная, рассохнется, да? Угу. Угу, угу. Ну, вот так. Красота. Мне нравится. Редко, конечно, мы сидим здесь, да? Но все-таки мне хотелось каминчик такой небольшой. И я отражаюсь там в этом камине, снимаю. А тут мне напарница с работы подарила вот такой шоколад и чай. Вот, чай с шиповником, но я это оставила на работе. Вот, начальник тут подарил мне кофе. Я, конечно, не пью растворимый. Ну, вот такой вот набор. И тоже чай. Чай, Иван-чай по упаковочке. Ну, в общем, начальник же подарил. Поставлю, буду как любоваться. Даже пить не буду. Буду только смотреть. Так, и сегодня мне приятельница прислала такое видео, что там поджигают шоколад, а шоколад щедрая душа. 70% какао, и он горит. В общем, горит шоколад, и такой говорит: ой, надо же, чем нас кормят, такой там ужасный запах стоит. Ну, чего ж я зря время терять буду, я же подожгла тоже. Мне же тоже надо было проверить. Правда, вот этот бабаевский шоколад у меня тут был с миндалем. И я, значит, подожгла. Но он так немножко так сначала подтаял, потом начал тлеть. Ну, такой дымок пошел. Набрала в интернете. И там сказали, ну, там написано было, что шоколад натуральный, он и должен, ну, не гореть, а тлеть сначала начинает. Он немного плавится, а потом, ну, естественно, там идет дымок, и, естественно, какой-то, ну, как запах присутствует горелым. И шоколад, в котором присутствует масло, масло уже горит, ну, и поэтому вроде бы и шоколад должен не сильно гореть, но тлеть. Ну и в шоколаде, в котором крошку какао заменяют, вот тертый, вернее, какао заменяют какао-порошком, горит сильнее. Ну, то есть это, ну, написано, что не говорит о том, что там какая-то химия. Ну, так вроде бы и должно быть. Ну, так написано в интернете. Поверим интернету. Так, ну вот такое у меня блюдо получилось. Здесь цветная капуста, я там простокваша, немного майонеза, немного кетчупа, перец, в общем, вкусной солью посолила. И грибочки разрезала напополам, они вот такие меленькие. Вот, все это промазала и на дно масло положила еще. Вот сейчас включила духовку на 200 градусов и сейчас отправлю это все туда, пусть там все разбирается, все дружится. А потом, когда все это нагреется, я уже потру сыр сверху. И, в общем, вот такой у нас будет ужин сегодня. Ну вот, новомодное блюдо готово. Первый раз я такое делала. Не знаю, сейчас будем пробовать, снимать пробу. Разложим на тарелочки. Будет у нас ужин. Приятного нам аппетита!
Так, ну что, вот разложили на тарелке. Ну, муж как узнал, что блюдо будет вегетарианское, цветная капуста с грибами, и решил сало отрезать. Ну, сейчас мы попробуем. Я снимаю пробу. Грибочек и с цветной капустой. Вкусно, легкое блюдо. Ладно, посолила я хорошо, для меня даже маловато. Давай садись, сейчас расскажешь, как тебе. Вот. А здесь у нас остатки салата оливье. Ну, сало. Так ты не сало. Ну вот и накорми травой мужа. Ну что, попробуй, скажи людям, вкусно ли я там ужин приготовила. Ох, как вкусно. Ты же еще не пробовал. Да, подожди. Все, не до травы. Итак, ну, что скажешь? Так и хочешь сказать, когда я ем, я глухонем, а так очень вкусно. Ну, хорошо. Ну, приятного нам аппетита и всем, кто сейчас за столом. Всем пока. И вот снова утро. Сегодня воскресенье, и я жарю, как всегда, сырники. Забыла вчера купить подсолнечного масла. Ой, кокосовое у меня закончилось, осталось только турецкое, но я на нем что-то не жарю. Вот было у меня из Эко магазина кокосовое масло. Я жарила на кокосовом масле. А сейчас на сливочном. Ну, поверьте, такой аромат сливочного масла. Просто волшебно. Сейчас, конечно, будет кофе. Мы уже пожарили яичницу. И начнется наш выходной день, как обычно.